в шарм шейх поедем. Или в Савой, или в Султан. В Гарден поедем. Посмотрим, куда лучше. Вообще, может быть, и поедем. Если билеты дешевые на самолеты найдем, полетим. Может быть, и там дня через три, через четыре снимем самый дешевый отель. Там тройку какую-то снимем. Недели на полторы пожить. Просто погулять там по экскурсиям. И потом завершающую неделю уже с 8 числа э -э так уже заехать в лучшую пятерку Шермальшейха и там чуть-чуть потусить думаем. Ну такая пока мысль еще есть. Присутствует такая мысль. Ну, посмотрим, какая там обстановка в Грузии будет. Посмотрим. Тоже все еще зависит от обстановки в Грузии, с Батуми билеты дорогие, дорогие в два раза дороже, чем с Белиси. В Белиси не особо хочется ехать, тоже с этими кипишами в Белиси. Вот так вот, так что еще в раздумьях и просчитываем наши маршруты. А пока тут в Китае, пока тут в Китае застрял, я должен был уже быть дома месяц назад. Короче, в Сингапур наломался, поездка в Сингапур и вместо Сингапура у нас оказалась Австралия, Вест-Австралия, порт Дампьер. Короче, и застряли мы там. Вот мы только вернулись в Китай спустя месяц, а уже должен должен был быть давно. Если бы вовремя приехал. Тут мы уже были бы и в Египет съездили. И в Египте поотдыхали бы вот так вот. Конечно, хотелось бы на Мальдивы. Но на Мальдивы там зашкварные с Батуми, зашкварные цены просто. Просто зашкварные. Я не знаю, это... Конечно, Грузия в плане перелетов все очень дорого очень дорого. Если там у нас знакомые летят с Будапешта, летят на Хургаду, летят по 50 евро человека в одну сторону, то нам надо заплатить туда-обратно на троих полторы тысячи. Короче, 500 долларов на одного человека туда-назад. 250 долларов в одну сторону. Ну, короче, в пять раз дороже, чем с Европы. Ну, это чуть-чуть зашкварно. Вот так вот. А этот самый на Мальдивы, там вообще, ну, я не знаю, это безумная цена. Так, Владимир Александрович, это мы где, мужики, отдыхаем сейчас? Это мы нигде не отдыхаем, это мы тут работаем, это Китай. Это работа, я просто там спросили, в Египте был, я и развилась тема, что да, собира... был в Египте, собираемся еще в Египет сейчас. Э -э, послезавтра буду уже в Батуме, в Грузию еду. Таджикистан похоже. Таджикистан тоже красные флаги, да. И вот такие вот иероглифы на зданиях, да. Вот так вот. В Таджикистане. Вот такое вот. Ага, Китай, да, Китай. Китай, это Китай. Это миграционная служба здесь. Оформляем выезд из Китая сейчас. Тут на все настолько сложно. С этими оформлениями выезда, заезда. Просто капец. Мы уже полтора часа, наверное. Да, уже полтора часа здесь. Как много, много русских в Китае жесть. Чего-то я тут русских ни одного не видел русского здесь. Русскоязычные есть, русских мало. Кстати, для информации для русских надо виза в Китай. Кто не в курсе? вот так вот визу надо. Каждый стрим Китай. Ну вот так вот, подзастрял я на этот самый, на Китае. Вот, и стримлю. Ничего, послезавтра будет уже батумский стрим.